альтернативные официальным заявлениям. Во Франции предлагают перекрыть кислород. Ведь, судя по отчету аналитического центра французских социалистов фонда Жареса, конспирология дестабилизирует общество. Мой коллега Павел Пчелкин решил посмотреть с этой точки зрения на все последние новости. И оказалось, что конспирология правда мощное оружие, работающее и за, и против тех, кому есть что скрывать. Убийство карикатуристов французского сатирического издания «Шарли Эбдо» всколыхнуло волну протестов французского общества против исламского экстремизма. Но трагедия породила и немало слухов вокруг расследования. Некоторые журналисты припомнили, что в официальной версии следствия было много нестыковок. И то, что, например, комиссар полиции Эрлик Фреду, расследовавший теракт, через 3 дня застрелился на рабочем месте. Одни конспирологи склонялись к тому, что теракт – провокация ЦРУ, другие намекали даже на то, что после трагедии рейтинг французского президента, прежде стремящийся к нулю, вырос сразу на 21 пункт. Словом, жили себе во Франции конспирологи, никому не мешали. Публиковали альтернативные версии обо всем и вся. Но вот с той поры не сложились у них отношения с президентом. Многие люди поняли, что правительство ему лжет, скрывая что-то важное о связи убийц с секретными службами и не только. Правительство чувствует шаткость своего положения. Я не сомневаюсь, что дело идет к преследованию инакомыслящих. Буквально через 2 недели после теракта Франсуа Олланд дал понять, что конспирология опасна, что, например, и нацизм Гитлера опирался на антисемитскую теорию мирового заговора евреев, и что блогеров пора обуздать. Необходимо принимать решения на европейском уровне и даже международном, с тем, чтобы определить юридические рамки и обязанности интернет-ресурсов, на базе которых функционируют социальные сети, а в случае их несоблюдения ввести в их отношении санкции. Во Франции, как и в большинстве нормальных стран, общество отвергает антисемитизм. Но при чем здесь это явление, когда речь идет о тех, кто всего-навсего не доверяет официальным трактовкам событий в стране? Элегантным сравнение явно не назовешь. Хотя тогда на это никто внимания не обратил. С кем не бывает. Но вскоре французский фонд Жана Жареса, аналитический центр партии социалистов, членом которой состоит Олланд, опубликовал доклад «Теория заговора. Текущая ситуация», где говорится об опасности конспирологии для французского общества, а к ней, похоже, отнесены вообще все, кто имеет мнение, отличное от западной пропаганды. Это разношерстное движение, сильно смахивающее на движение нигилистов, в котором поклонники Уго Чавеса соседствуют с ярыми приверженцами Владимира Путина. Это среда с сомнительной репутацией, в которую входят бывшие члены левых и крайне правых партий, то есть возмущенные сепаратисты, национал-революционеры, ультранационалисты, почитатели Третьего рейха, борцы против вакцинации, сторонники азартных игр, ревизионисты 11 сентября, антисионисты, афроцентристы, сюрвивалисты, адепты альтернативной медицины, агенты влияния иранского режима, католические или исламские интегристы. Иначе говоря, зачем спорить и что-то доказывать политическим оппонентам, если достаточно поставить их на одну планку с теми, кто верит, например, в нашествие инопланетян, а рядом поставить злодеев всех мастей и назвать все это одним словом – конспирология. Они внушают мысль, что любая идеология, отличная от официальной, есть конспирология и ревизионизм. Они пользуются этой подменой понятий, чтобы помешать людям свободно мыслить и делиться своими соображениями. Что касается России, именно она предотвратила вторжение США в Сирию. Она против натовской экспансии на своих границах, не подчиняется США, в отличие от многих. Ведь это США с военным бюджетом, как у всего остального мира, развязывают войны. Об этом говорят наши диссиденты, а французские власти и их СМИ пытаются всех убеждать, что главная опасность исходит именно из России. Конечно, под маркой теории заговора скрывается немало мусора и просто параноидального бреда. Но так называют и вполне жизнеспособные версии исторических событий, чтобы властям было проще их игнорировать. Например, никто до сих пор не опроверг вполне логично выстроенную версию событий 11 сентября 2001 года в фильме «Фаренгейт 9/11» режиссера Майкла Мура о том, что теракт был результатом сговора администрации Буша и Саудовской Аравии с целью создать повод для вторжения в Ирак. Или, например, кто бы мог поверить еще 15 лет назад, что ЦРУ намеревалась сбить американский пассажирский самолет над Кубой, чтобы использовать это для нападения на остров во время Карибского кризиса. Но, как ни удивительно, именно это следует из рассекреченных за давностью лет официальных документов ЦРУ. Неудивительно, что этот почерк показался кому-то знакомым, когда над Донбассом был сбит малазийский Боинг. Итальянский журналист Джульетта Кьеза тоже заметил.
На Западе слово «конспиролог» стало ругательным, а чтобы им прослыть, достаточно самостоятельно мыслить. Тебе представляет вот это ярлык, а этот ярлык препятствует, чтобы люди могли тебя слушать откровенно и доверчиво. Поскольку ты конспиролог, вероятно, ты предвзятый против властей. Поэтому они могут, и они используют постоянно вот этот трюк. Как по заранее заготовленной шпаргалке, украинские и западные СМИ с первых минут после катастрофы твердят о вине России. И снова знакомый почерк. Аргументы о том, что выгодная эта катастрофа была Киеву, что Украина не предоставила Международной комиссии данных о полетах своей авиации в этот день, что силы ПВО Украины в день трагедии были приведены в боевую готовность. На Западе как будто не слышат. Силы, которые стоят у руля многих стран, предпочитают держать свое население в глубоком неведении о том, что на самом деле происходит, потому что их самый большой страх — это образованный народ, который задает неудобные вопросы. Есть все основания полагать, что администрация Барака Обамы давно и всерьез озаботилась методами борьбы в СМИ и интернете с инакомыслием. Еще в 2008 году помощник президента Обамы Касс Санстейн подготовил 30-страничный доклад о методах борьбы с нежелательными трактовками событий в сети. В 2008 году советники Обамы пришли к выводу, что с так называемой конспирологией можно бороться, только внедрившись в ее пространство и исказив его содержание изнутри. И с тех пор тысячи людей пишут в форумах в интересах США. И там, и во Франции, и в России массово придумывают самые невероятные теории, чтобы потопить в этом мусоре любое здравое мнение, альтернативное официальному. В лучших традициях конспирологии осталось добавить лишь то, что нынешний представитель США в Совбезе ООН Саманта Пауэр замужем ни за кем иным, как за Кассом Санстайном, тем самым автором доклада 2008 года о борьбе с теориями заговора. Première question, pourquoi vous pensez l'État et pourquoi est peur des théoristes de conspiration et pourquoi et quelle est la vérité derrière cette nouvelle loi? La loi se justifie aujourd'hui par les attentats qui ont eu lieu en France, là, qui s'appellent les attentats contre Charlie Hebdo et l'hypercacher. On n'a pas le droit en France de se poser des questions déjà sur le rôle qu'aient pu jouer des services secrets dans l'organisation ou l'accompagnement de ces attentats. Mais c'est ces attentats qui justifient aujourd'hui des propositions de loi dans le but de restreindre les libertés individuelles sur l'information, notamment sur Internet. On peut comparer ça à ce qui s'est passé aux États-Unis après le 11 septembre avec le Patriot Act. La France est de plus en plus soumise à ce qu'on appelle le nouvel ordre mondial, c'est-à-dire de subir la crise financière américaine, la stratégie de déstabilisation du Moyen-Orient israélienne. Nous subissons ces deux violences qui sont en fait contraires à nos intérêts. C'est-à-dire que nous avons des élites politiques en France et médiatiques qui sont totalement soumises aux intérêts américano-sionistes, qui ne sont pas du tout nos intérêts. Le peuple s'en rend compte petit à petit de manière intuitive, malgré la désinformation. Et donc le peuple, de plus en plus, va chercher l'information sur les médias alternatifs comme le nôtre, sur Internet. Donc le pouvoir inquiet d'une insoumission montante du peuple veut les empêcher de pouvoir se cultiver, s'intéresser, se renseigner ailleurs que dans les médias officiels. Et pour ça, il recourt à l'idée au prétexte de la lutte contre le terrorisme. Le site s'appelle stopdjihadisme.gouv.fr. C'est la riposte du gouvernement français à la propagande djihadiste sur Internet. Outre la vidéo, le site propose des textes d'information sur la menace terroriste et des vidéos d'experts. La notion de l'humanitaire. On ne combattra pas le terrorisme si on ne prend pas des mesures de régulation d'Internet. C'est la raison pour laquelle d'ailleurs je viens au Conseil des ministres de faire passer le décret d'application de la loi du 13 novembre 2014 qui permettra le blocage administratif des sites et le déréférencement des sites. Aujourd'hui, on a une multiplicité de médias en France, mais qui disent en réalité tous la même chose et qui sont tous soumis, on va dire, à l'idéologie américano-sioniste impériale. Et les seuls qui font le travail de réinformation ou de contre-information, ce sont les sites internet très regardés comme le mien. Donc il faut nous empêcher de fonctionner. Et pour ça,
Ils prétendent que toute explication du monde différente de la leur serait théorie du complot, révisionnisme. Et le lien avec l'affaire Charlie Hebdo, c'est qu'ils disent que pour que des gens passent au djihad, c'est-à-dire au terrorisme, il faut d'abord qu'ils adhèrent à la théorie du complot. Les thèses complotistes prennent leur diffusion par Internet et les réseaux sociaux. On parlait des réseaux sociaux, donc les réseaux sociaux notamment, et on le dit chaque semaine ici, par Dieudonné Soral et par de nombreux sites islamistes. Dieudonné Soral, site islamiste. Que proposez-vous pour y mettre fin, pour éradiquer ce mal, et notamment cet axe antisémite, Soral, Dieudonné, islamo-salafisme? Donc en fait, en prétextant lutter contre le risque d'engagement dans le djihad, ils prétendent qu'il faut, pour empêcher ça, d'abord empêcher la diffusion des théories du complot, c'est-à-dire de l'information alternative sur tous les sujets, l'Ukraine, Poutine, la Russie, la Libye, la Syrie, la crise financière américaine, vous voyez ? Donc ils se servent de ce montage malhonnête pour faire taire en fait les gens comme moi qui continuent à essayer de produire une critique cohérente et réaliste de ce qui se passe notamment en France et qui mérite d'être critiqué violemment parce que c'est très négatif pour la France, aussi bien pour sa géopolitique que pour sa politique intérieure et même sa politique économico-sociale. Est-ce que vous savez les détails de cette loi ? J'ai pas besoin de savoir les détails. En fait, c'est une loi qui permet par décret administratif, sans recourir aux tribunaux et à la justice donc démocratique, de faire fermer des accès Internet et des sites Internet pour empêcher la diffusion de certaines informations qu'ils prétendent dangereuses. Le ministère de l'Intérieur, le Premier ministre, des administrations comme Bercy peuvent décider de mettre sous surveillance qui bon leur semble, quand bon leur semble, sans contrôle particulier, avec un système de contrôle de commission qui est très très léger et insuffisant pour garantir les libertés individuelles. Et pour ce qui est de la censure, c'est l'administration française qui décide, sans contrôle d'un juge, quels seront les sites à censurer, qui s'adressera directement aux fournisseurs d'accès Internet. Donc on est vraiment très proche de l'idée du Patriot Act. En fait, on crée une situation de loi martiale, d'une certaine manière, qui permet à l'État et au pouvoir de réduire toutes les libertés individuelles. C'est ce vers quoi il nous amène, et je pense que ça a été la raison profonde des attentats de Charlie Hebdo et de l'hypercacher. Ça a eu lieu pour ça. Il faut toujours dire les choses clairement. Oui, la France est en guerre contre le terrorisme, le djihadisme et l'islamisme radical. Mais il faut aller plus loin. Et j'ai demandé au ministre de l'Intérieur de m'adresser dans les 8 jours des propositions de renforcement. Elles devront notamment concerner Internet et les réseaux sociaux qui sont plus que jamais utilisés pour l'embraguillement, la mise en contact et l'acquisition de techniques permettant de passer à l'acte. Donc effectivement, l'inquiétude réelle du pouvoir, ce n'est pas le djihad, qui est absolument totalement sous contrôle et qui est même une production américano-sioniste quand on cherche qui est derrière. Ce qui leur fait peur, c'est la montée de la pensée dissidente sur des sujets importants comme le monde financier américain, la politique d'Israël, la domination de la communauté juive en France et la montée du Front National. Et vous pouvez imaginer que tout ça, en fait, est la même chose. C'est la montée de l'opposition et la montée de l'insoumission du peuple réel par rapport aux élites traîtres en France.